Приветствую всех на моем канале. Сегодня хочу поделиться с вами пополнением моей коллекции. Здесь у меня будет две раскрасочки. Вот. Начнем с первой, наверное. Вот. В Лиге колористов был анонс, что у Ветер цвета индиго выходит PDF-версия раскрасочки, и вот я захотела ее приобрести, вот, и распечатать, на бумаге. И поэтому, так как это PDF раскраска, то это просто сборник иллюстраций без всякого титульника, вот, и так далее. Поэтому я взяла две иллюстрации раскрашенные из этого сборника. Автору, да, как я нарисовала. Вот, и сделала из нее обложечку. В цвете я не успела распечатать, я распечатала пока просто в черно-белом варианте. Как будет возможность, я распечатаю. Но если не забуду, вот здесь вот размещу, как это будет выглядеть в цвете. Итак, вот такая раскрасочка у меня. Я ее сделала меньше, чем А4, то есть где-то вот сантиметров 5 я обрезала. Ну, вообще планирую еще сантиметр сбоку обрезать, вот здесь вот. Вот, и тогда будет хорошо. Но это я не успела сделать. И мне нужно будет обложку поменять. Так, я буду все равно в цвете ее распечатывать. То как раз распечатаю в цвете, она придет и уже обрежу, и нормально все будет. Ну, хотелось бы полистать, потому что, если честно, еще листалки я не видела на каналах где-нибудь вот этой раскрасочки, поэтому вот так вот посадила на такой вот, да, такой вот спироплет. Решила, что сделаю полностью на всю длину. Так, ну и давайте смотреть. Ну, в принципе, влазит, да, в принципе, влазит. Так вот сейчас сделаю. Вот видите, то есть тут многовато. Вообще можно было бы вот так обрезать, но тогда бы уйдут номера страниц. Я немножко не подрасчитала, когда делала нумерацию. Ну ладно. Итак, сразу скажу, что рисовка мне автора нравится, но не все иллюстрации прям мои, конечно же. Вот, но тем не менее, здесь вот такой вот мышонок пришел за своим оружием. И, кстати, сборник назвали, получается, да, автор назвала «Фантазийные миры». Ну, я так понимаю, что это девушка, Ветер цвета индиго. У меня есть, получается, первая раскраска, это «Волшебное приключение», она мне очень нравится. Так, и что хочу сказать. Распечатала я на, получается, обычной офисной бумаге. Вообще для этой раскраски я заказала себе вот такую вот папку для черчения. Там в наборе было две такие папки. Получается 160 грамм. Почему-то не написано нигде, да? Нет, вот 160 грамм. Но мой принтер не взял эту бумагу. Я пробовала несколько раз. Вот. И теперь даже не знаю, что делать с этой бумагой. Хотела распечатать вот на этой. Моя бумага от Ювента. И вот вторая фирма, забыла, как она называется. Если не забуду, где-нибудь вставлю название. Вот. Закончилась. Полностью вся закончилась. Ну, может быть, там листика 4-5 осталось. Я поэтому заказала именно вот эту бумагу, чтобы не заказывать полную версию, потому что если я закажу еще одну пачку, это значит, я буду распечатывать. А на сегодняшний день вполне достаточно того, что у меня есть в коллекции раскрасок. Поэтому не знаю, куда буду девать вот эту папку. У меня их теперь две. Не знаю, может, попробую
помять краешек бумаги, чтобы более мягкий стал, чтобы захватил принтер. Ну, не знаю. Посмотрим. Если я не успею раскрасить, начать раскрашивать вот на этой бумаге, то, если у меня получится, то распечатаю вот на этой. Ну, ладно. Поэтому это обычная офисная бумага. Распечатала, чтобы еще больше не печатать. Потому что и так много очень всего. Ну что, давайте полистаем. Здесь вот такая иллюстрация с мышатами. Вот это мне очень нравится. Здесь прям стол. Это, наверное, не знаю, почему-то мне кажется, что это сирень. Даже если это не сирень, хочется вот таких вот в оттенках сирени раскрасить. Тут вообще мышонок отдыхает. Да. Вот. Вот это перо мне тоже очень нравится. Ну, то есть вот эта иллюстрация прям очень нравится. Так, вот следующее, если честно, не пойму, что это такое. Наверное, пещера какая-то. И вот тут такой нос странный у персонажа. Наметки на нос. Хотя здесь хвост, наверное, как у дракона. Так и ноги дракона. И сам. Ну, то есть очень странный персонаж. Ну ладно. Это пещера. Тут монетки всякие валяются. Вот эта иллюстрация, ну, не так нравится мне. Так, вот такая вот еще. Ну, тоже, ну, не прям скажу, что нравится, но и не скажу, что не нравится. Вот, симпатично, симпатично. Так, и это вот как раз вот иллюстрация, которую я взяла на обложке у автора, она раскрашена в телеграм-канале. Так, дальше такие вот эльфики здесь. Чай собрались, похоже, пить. Наверное, листочки готовят. Так, еще вот такой вот. Не знаю, как это назвать. Паттерн. Что это такое? Как вообще называют вот такие листы? Если честно, я его даже не знаю. Напишите, если знаете, то я их паттернами называю. Так, вот это мне понравилось. Здесь, правда, нужно разобраться, где что. Например, вот это вот. Это получается кит. Вот это вот, наверное, тоже кит. Тут вот скаты. Вот эту рыбу я не помню, как называют. Рыбомолот, акула-молот. Вот это симпатичные. Вот, и вот это вот прям мне нравится. Вот такая вот. Такие иллюстрации здесь. Здесь очень много вот таких вот непонятных существ. Это, наверное, привидения. Может быть. Потому что это фантазийные миры. Наверное, какие-то привидения. Вот эта симпатяшка такая. Ну и, конечно, воинственная девчушка. Куда же без нее. Так, так. Ну и вот этот мышь, как раз почтальон, тоже, который будет на обложке в цвете. Тоже у автора раскрашена эта иллюстрация. Так. Ну это, наверное, вот он же, наверное. Такая симпатичная иллюстрация. Вот тут вообще что-то непонятное. Ну, понятно, так звездочки падают. Здесь вот какие-то. Это какая-то, не знаю, сова, не сова. Что вот это за колючки, тоже непонятно. Ну, если будет непонятно, наверное, если спросить, то автор ответит. Такой вот этот классный волк-циклоп. Рыба какая-то. Ну, то есть прям здесь сборник. Кстати, вот это мне понравилось. Хоть здесь очень много мелочевки, мне понравилось. Вот эта вот обстановочка такая симпатичная. Так. Опять мышь. Так, вот это мне очень понравилось. Вот, хочется красным вот эту колонну сделать. Хотя вроде это почта, может быть не красным, а синим, но почему-то хочется красным. Так, еще вот такая вот иллюстрация тоже с мышатами. И вот хочется вот эти цветочки вот фиолетово-сиреневых раскрасить оттенках, как сирень получается. А, здесь они, получается, тыковку взвешивают, да? Ну, опять лежебок тут есть. Так.
удобно. Так, вот это мне тоже нравится. Такой портрет, наверное. И тоже непонятное существо. Вот это тоже симпатичное. Что-то типа дракона с усами. Вот это мне тоже понравилось. Столько котов. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. 7 котов. А, 8. Да? Даже 9, наверное. Да, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, 8. Да, 8? Ну, короче, много. Вот это тоже нравится. Тут опять привидение. И вот здесь, и здесь. И вот тут чудик какой-то стоит. Так, вот такая вот иллюстрация. Ну, это, наверное, автобусная остановка, я так понимаю. Тут вот тоже какой-то этот. Вот это мне очень нравится. Симпатичная такая девчушка. Так, вот такой маяк, наверное. Хотя это не маяк. Так, это же пустыня, наверное, какая-то. Может быть, даже ледяная, снежная пустыня. Вот это тоже нравится. Тоже такие существа прикольные. Вот такая вот еще есть. На ведьмочку похоже. С такой птицей. Так, вот еще тоже что-то типа привидения, наверное. Вот это мне нравится. Такая птичка смешная. Такие ноги. Так, вот такие. Это, наверное, духи леса, может быть. Это тоже вот тут дух и девчушка. Такая вот кухня. Ну, вроде в ней ничего необычного. Ну, по крайней мере, я не вижу. Так, вот это тоже нравится. Такая птичка. И наездник. И вот таких вот здесь вот много. Тоже вот такие домики. Так, и вот последняя иллюстрация. Тоже прикольная, кстати. Раз в меховой одежде, наверное, какой-нибудь зимний пейзаж можно сделать. Вот. Получается 37 иллюстраций. Вот такая раскрасочка у меня появилась. Напишите, как вам она. Вот. Обложку, конечно, сделаю. И все-таки, наверное, сантиметр. Ну, до номера страниц, наверное, сделаю, да. То есть сантиметр точно отсюда уйдет еще. Вот, и вот такая вот будет симпатичная раскрасочка. Так, ну и вторая раскраска, которую я хотела показать. Вот, я вам говорила, что очень хочу нового мышонка. Вот, и было очень приятно получить в подарочек PDF-версию этой раскрасочки. Вот, от Татьяны. Канал пишу здесь. Большое спасибо. Прям неожиданно очень было. Хотела сама купить PDF-версию, но вот мне в качестве такого подарка прислали. И обложку я уже давно распечатала, так как знала, что
хочу купить ее. Вот. И теперь у меня есть весь мышонок. И распечатывать этого мышонка я хотела на крафте. И, получается, тоже закончила всю бумагу крафтовую свою. То есть для печати раскрасок у меня сейчас, можно сказать, нет бумаги, кроме вот этой вот А4, которую принтер мой не берет. Но, тем не менее, хочу вместе с вами тоже полистать. Листалки уже есть на канале, на YouTube. На Зене, наверное, нет, поэтому пусть будет и у меня. Вот, ну давайте полистаем. Тоже сделала здесь плотную обложечку, потому что вот этот листик тоненький. И такой же сзади. Также сделала здесь название раскраски и пронумеровала страницы. Мне так намного удобней. Останется приклеить только здесь вот трекер. Итак, начинается здесь, получается, с кулинарной книги. Вот. Так, и первое, что мышка задумала, я поняла, что это мышка все-таки женского пола, что это ведьмочка. Вот, где-то, по-моему, у автора в Нильзяграме было написано, по-моему, что-то такое. Я читала где-то там, что это именно мышка-ведьмочка со своим другом червячком и вот этим жучком. Так, и начинается все, как я понимаю, с шарлотки. То есть вот они собирают яблочки. Вот они тут яблочки чистят. И выпекают вот такой вкусный пирог-шарлотку. Так, здесь, так я понимаю, рамен. Наверное, сами сделали, может быть и нет. Вот. Вот такой вот. Так. Вот это мне, кстати, нравится. Иллюстрации я давно видела в, опять же, Нильзяграме у автора. Он выкладывал фотографию, как он нарисовал эту иллюстрацию, сидя в машине, по-моему, там что-то какая-то фотография была. Вот такие пчелки смешные. Так, здесь получается мед собирают. Вот здесь получается летучая мышка, лимон, то есть лимоны. Как неудобно перелистывать. И я так понимаю, что это напиток лимон с медом вот для вот этой бабульчики. Если честно, не знаю, что это за существо такое. Мышка, что ли, тоже. Вот такой вот напиточек. Так, это макароны с сыром, как я понимаю. Здесь они собирают, получается, колоски. Зернышки из колосков. Пшеница, наверное. Так, тесто вымешивают. Я понимаю, что это хлеб. Вот. И дальше идет, получается, пиццу делают. Кстати, у Ольги Рани как раз выпала тема пицца. Я вот думаю насчет вот этой иллюстрации и еще одной. Здесь даже 3. То есть вот здесь как они делают пиццу. А вот здесь как они ее в печь отправляют. И как они ее кушают. Вот думаю вот насчет этой иллюстрации и еще одной. Вот, увидите уже либо у Ольги на канале в этом челлендже, либо уже на моем канале в итогах за месяц. Нравится вот эта иллюстрация. Так, дальше. Собирают виноград, получается. Вот. И делать будут вино. Да, вот, получается, делают вино. И после вина, я так понимаю, уснули. Тут даже паучки. Так, а вот здесь были паучки, интересно. Да, вот. Вот и маленький паучок. Так,
Если честно, вот это не пойму я, что такое. Наверное, какой-то суп или похлебка, наверное. Если честно, не пойму я, что вот это такое. Напишите, может, знаете, что это, что это за блюдо такое интересное. Ну, скорее всего, какой-то овощной суп, наверное. Так, дальше. Палочки корицы тут берут. И, ну, опять же, да, ну, штрудель, скорее всего, делают. Ну, или булочки с корицей. И вот угощают потом улиточек. Вот это тоже симпатичная иллюстрация. Собирают кукурузку. Так, ну и, конечно же, делают попкорн. И веселятся. Вот это тоже мне очень нравится. С божьей коровкой из... Ну, это земляника, наверное, скорее всего. Так. Здесь получается земляника, здесь арахис. Ну и делают, получается, что это, сэндвич с арахисом и земляничным вареньем, наверное. Так, здесь, получается, они что-то высаживают. Капусту, наверное. Листья салата, может быть, это. Так, здесь вот такая иллюстрация. То есть собрали урожай, и вот это тоже мне нравится. Режет лук, и все плачут. Симпатично. Так, ну и делают, наверное, суп или какую-то похлебку. Так, здесь, получается, у них блины. Вот. Это, наверное, что-то типа, не знаю, хинкали. Или, как они называются, что-то типа гёц, ну, пельмешки такие. Так, и все, да, и все. Там 35 иллюстраций. Так, вот такие две у меня книжечки появились. Я очень рада этому. Это получается 60-я книжечка, это будет 61-я. И на сегодняшний день хочу пока приостановить, в принципе, и покупку, и распечатку. Но распечатку у меня не на чем распечатывать, кроме как офисной бумаги. Вот, а покупок пока тоже нет, потому что раскрасок много. Я понимаю, что у меня всего их 61, у некоторых больше 100. Но, тем не менее, хочу сначала затронуть большинство неначатых, пораскрашивать, и уже, если что-то прям приглянется, буду покупать. Вот, и думала, я обычно мышонка раскрашиваю, ну, в определенной книге какого-то цвета шапочка. Ну, например, в осенней у меня это оранжевая, в зимней красная, в весенней зеленая, в летней голубая. Вот, в цветочном у меня там по-разному, потому что это цветочная. Так, ну и в дождливом и 25 дней доброты там тоже красная. А в дождливом я тоже по-разному буду красить. И вот думала, какую же сделать вот здесь шапочку. Ну, раз это кулинарная книга, да, кукбук, вот я буду делать здесь мышонку белую, вот эту шапочку, как поварской колпак, белую. Так что вот так вот. Посмотрим, попадется ли она мне в начинании в августе, потому что я уже сняла начало на начинание в июле, а эти раскраски уже позже напечатала. Вот, попадутся ли они мне в августе. Ну, если попадутся, то посмотрим, что у меня из этого получится. Напишите в комментариях, как вам раскрасочки. Ну, а на сегодня это все. Увидимся совсем уже скоро. Всем пока-пока.